Следующим комплектом работы зашли 18 диски. Диски полностью песочены, подготовлены к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку, основной цвет будем красить американский антрацит темно-синий. Финально этого диска с порошковым лаком. Прошел на цикл печи, 18 диски выехали. Под черной грунтовой подложкой сейчас идет процесс покрытия самым цветом, темно-синим американским антрацитом. Следующим этапом после цикла печи диск будем скрывать порошковым лаком. Прошел цикл печи, 18 диски выехали под основным цветом. Сейчас идет процесс покрытия порошковым лаком. В конце видео смотрим готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат 18 дисков в основном цвете. Антрацит американский темно-синий. Такой результат, все получилось хорошо, красиво. Подписываемся на наш канал.